Мужчина покупает в поезде кокос, но замечает, что не может протиснуть его в окно и чувствует себя неловко, ведь этот кокос – подарок для красивой женщины, сидящей рядом. Он пытается убедить ее, что кокос можно протолкнуть в окно, но женщина лишь смеется и упорно не верит ему. Мужчина пробует все способы, чтобы протиснуть кокос в окно, но безуспешно. Другие пассажиры начинают смеяться над его попытками. Один из них берет кокос и шутливо говорит: «Нужно было взять с собой трубочку». Разозлившись, мужчина пытается протолкнуть кокос ногой, но снова безуспешно. В ярости он выбрасывает кокос в окно. Удивительно, но кокос ударяется о столб снаружи, отскакивает обратно в поезд, попадает в руки другого пассажира и в итоге возвращается к мужчине. Это неожиданное событие поражает и женщину, и всех пассажиров. В конце концов, мужчина дарит кокос женщине в подарок и завоевывает ее сердце.